Для тех, кто думает, что в этом батле нет подоплеки, ты не прав, Оки. Я разъебу тебя, я даю слово, за то, что ты выебал маму Шарона. Я разъебу тебя, и это будет опасно, блядь. Ты поебал маму Дизастера. Я разъебу тебя. Все думали, что ты не гей, но ты отъебал отца DNA. Мне написал твит, говорит, с тобой не против тут забатлить фаворит, сделать микрофон чек, дерьма на бит навалить, обосраться за деньги, это очевидно, Карим. Я сейчас сплю, я благодарен за шанс тебе, братка, но ты рискуешь тут обосраться бесплатно. Я забираю душу, то есть на твой шанс. Говорят, ты Годзилла, говорят, играем сильно, но на груди тату, надпись Прайм Сила. Это метафора, ведь тебе ты шпара было больше, чем по весне жиру в лосинах. Я даже хотел отобрать твои грехи, типа, не такой уж позорный вон тот, но каждый твой грех настолько уебищный, что никогда тот отбор не пройдет. А ты всех заебал, будто порно-актер своим потным хуем не рабочим давно. Ты сдулся и не заходит твой дис, все дело в дисфункции. После говна забыл бийском аутиста, не true MC. Тебя не возьмут ни в артисту, ни в UFC. Ты потокчишься, я мистер, приду тусить. Но за хайп быстро сниму трусы. Ты даже близко не бунтостим в этой игре. Какие трудности, ведь на бите я питбуль массив, а не сними трусы. Как будешь говорить жене, этому ублюдку? Она хотела тортик испечь, но он сказал, ты чё, сука? Для моего брюха нужен специально приготовленный лещ. На твоей ебаной футболке написано бизоны. Я не знаю, кто вы такие, но на все, что вы способны, это ломать, блять, микрофоны. И ты думал, что, блять, ты все починил. Но это было хуёво, потому что аппаратура включилась, когда ты замолчал и не говорил ни слова. И сейчас, все будет зачет, заебись. Дайте бит, и ваш белый будет убит, будто я черный расист. Помни батл с Хайдом, разъебанный диск. Это был твой хайлайт, Ваня, твой бенефис. Ёбана жизнь, что с тобой стало, ты теперь миротворец. Меня вырвет, Воки, вернись. Нахуй твой мир, ты не станешь Мироном, ты Илья Мирный. Батл с Млечным, ты кот Леопольд, мол, давайте жить дружно, мы сила вместе. Но в нем же ты напиздел о том, что он тыкал фак и спину пел сильно в фесте. Но ведь это были стволы, ты правда думал победить с такими-то аргументами глупыми? Ты путаешь, блять, пистолеты с залупами. Сейчас и глотаешь их пачками. Такие вот у тебя развлечения сутками. Принципиально хуй сосил Питер, но оставил засос потому учения на рупоре. Его на BPM подгибался монтаж, ты поставил там уверенную точку. Но по его глазам было понятно, что после батла ты выносил из клуба все по лето в одиночку. Так вот о чем тот твит, где ты прилетишь вынести кое-кого. Наверное, ты мне писал про палеты, сапиты и все остальное говно. Там туалеты забиты, иди убирай из них все остальное говно. В них твои треки и клипы, последние батлы и все остальное говно. Нахуй релоуды, раунд. Я не буду флипать. Я не буду флипать. На кури кота, чушка ебаная. Ваня. Чек! Его слова смертоносны, как ебаные пули. Вы думаете, это просто Ваня Петунин? Нет, у него есть супер навык, когда он рифмует, типа он писать заранее будет. Ты гонишь приятеля, Оксимирон лох, он всего лишь писатель. Смог и не шарит, нахуй хип-хоп, здесь я и мой кореш фристайл. Нет, вы не поняли, фристайл. Где же Иллюмейт, ведь я не понимаю, ты сумел мой мозг свести. Хотя если я шум, значит нужен мой MC. Но даже он этот бой бы слил. Сука, ты мессия, лирический гений, он признает проеб и вручит тебе кубок Урбании 2009. Просто охуеть, ты че реально все придумал на ходу? Все эти охуенные вещи, ты опережаешь свое время, не меньше. А у тебя в кармане там, наверное, пейджер. Не тот рэпер назвался, он игру на раз-два замочит на ходу. Пизду этот ссаный текст, он свежий игрок. Сан-Андрес, короче, мне говорили, что Ваня будет рвать на битах. Он батя, братан, у меня сердце ныло, он уже всех зарыл. Говорят, Воги не готовится, похуй, я его съем сырым. Покажи свою форму, let's go. Хоть ты здесь, как в Торонто, подстей. Побеждаешь, что тебя ебут, фанал полегче гондон. Слово юг, финал, ПМ, чемпион, раунд. Тихо, пиздатый. Тихо. Мой белый. Эй, мой белый. Йоу, ставь. Мой белый. Я забыл свой раунд. Что делать? Зови меня райт раунд. Мой белый. Но я его могу вспомнить. Мой белый. Йоу. Куда смотрели родители? Или их советы были так же неразборчивы, как твой даблтайм против фейдиков в Питере? Зато они тебя даже по телеку видели прямо на РЕН-ТВ. Удивительно, паранормальное явление пидора. Инопланетная пизделка, мистика. В его теле рептилия. Придумал классно, братан, ведь нужно было всего лишь врубить фейстайм для того, чтобы попасть на экран. Здравствуй, мам. Как говорил Бизи, нахуй нужен материал, когда можно просто попрыгать за хайп нахуя. Тебя не верят, знай. Разоблачаю рептилоиды, как Дэвид Айк. Ты не стелишь грайм, ты со своей подругой
Сиди лишь спайс, а мне в кайф разъебать оппонента, чтобы забрать его сердце. Я батлю ради замеса, это слово ЕКБ, я тебе завтра навесу. Напихал тебе за щеку, чтобы